Wasted. Hola. Playtime's over, Danny. Oh, no shit. You all just left me? You're the one who kicked us off our island. I do not remember that. That's the least of our problems. I got some shit news. Our base was compromised last night. Oh, Revinga. How fucked are we? Gilberto's chameleons got word ahead of time. They were able to clean everything out before the soldados raided the place. Don't go back there. Where are you setting up shop? Thanks to you, at the Gran Hotel Caballero. Swing by soon. McKay and Castillo are already fortifying their poison production operations in La Jolla. You got it. You hear that? What the fuck? What the fuck? What the fuck, man? Где это кошмар, надо болеть отсюда. What the fuck? А что такое? Это гнусный лед какой-то? Я не понял, что происходит, но... What the fuck? Oh, man. Oh, меня долбануло. Conducting liquid, блин, глянь. Ого. Что за хрень? Ладно, оставь, там больше лутать нечего, пошли наверх. Йоу. А ты открыл ту херню? Подожди. Прыгай наверх скорее. Плохо, плохо. Не, ну это неправильно, должно быть так. Глюченная игра. Ага, вон, вон, блядь. Пиздец. Эй, если я умру, мы все начнем сначала, ты что, блин? Если мы сейчас с тобой сдохнем, все, блин, нету чекпоинтов, пипец. Робом, брат. Блин. Ты меня трогал, блин. Ты начал меня трогать, мне начало электричество бить. Я думаю, что... Надо было электричество выключить, я думаю. Нет, бля, все сначала. Зато мы тут узнаем. Да пошли, еще будет еще смехи. Так. Ты хочешь, иди отключи хашмаль, я пошел вперед пока. Или ты хочешь ты пойти вперед? Иди ты вперед, я тебя догоню, иди. Что значит вперед? Куда вперед? Да, через дверь. А, сюда? А, я не могу отключить уже электричество по-любому. А зачем мы сюда идем? Награда? Может оружие, может доспехи какие-то. Ох, это было смешно, дружище, у меня аж слезы пошли. Глюк какой-то. Ох, дружище, это было хорошо. Получается, я стою внизу. Меня не бьет только. Да. Учача. Ты не была так высоко. Wasn't so goddamn high. Always taking damage regardless. Bullshit. Both the time is right. Ah.
А, да, здесь проходит электричество, нельзя, когда электричество это. Вот в чем прикол, блин. Надо подождать и потом только лететь, когда электричество не проходит, понял? Вот так, блин. I got it. You cannot move past it while the electricity is on. Have to wait for it. Okay, good, made it. А вот ваша награда, our reward. Блядь. А, и теперь нам как в Скайриме дали быстро выйти. Shortcut. Like a dungeons in Skyrim. Да, Ubisoft Connect Experiment. Дружище, у меня до сих пор как бы горло надуто, ты меня так хорошо рассмешил. Горло у тебя надутое? Мне как бы горло немножко как бы надорвалось от хорошего смеха, и теперь немножко побаливает. И ты меня рассмешил хорошо. Ох. Это было смешно. Со стороны это было классно выглядеть. Я это все на кадр снял, я потом покажу. They had no vision for Yara. They simply want chaos. They... Diego! Si, papa? They simply want chaos. It is off. You used that line already. Ah. You opened it? Si, señor presidente. It rings every hour, señor presidente. Hola, fascista. I recognize that voice. Did you like my present? You killed him. What a surprise, terrorista. And the intel recovered allowed us to hijack 10 shipments of your precious bebido. Let me ask you a question, Miss Garcia. When I am dead and Yara is burning, what exactly is your plan? Hold hands, sing songs around the fire? Binga! Who told you, fascista? You call me señor presidente! Start the camera. I'm ready to speak to my people. Papa. What? Just stop. Rolling, señor presidente. It is with great sadness I must announce the death of a true hero of paradise, Dr. Edgar Reyes. Not only the genius mind behind Viviro, but also a personal friend. Angel de la Muerte. Nice work out there, Danny. That doctor was all about the money. He got what he deserved. Challenge completed. Presence increased stronger at VA units have been deployed to help Yara. Dog, hey, Perito. I know Paolo's got a lot going on with the camp. Насчет Ходорковича, я хотел тебя спросить. Danny. Sit down. My mother had a rule. No lies at my table. And so, no lies for you. I have acute leukemia. I was diagnosed 13 years ago, but there was a doctor. He promised what we are all so desperate for. Time. But it wasn't enough. Was it Diego? Papa, I don't want to hear this story. I needed insurance. But the irony was, I hated kids. But Maria, she had a way with words. And here you are, Mio. 13 years strong. And what happened next, Diego? The Viviro stopped working. When? 6 months ago.
Mi más sentida condolencias. No lies at my table. I will be gone. But he... He will see the vision through. Won't you? Truth or lies? Always truth. You're a fucking monster. Ah, I think that was truth. Danny, watch my little firefly dance. You know, when I captured Clara, I thought I had won. But it took my son to show me what was right before my eyes. You are Libertad. I'm just a guerrilla. No lies at my table. You're a legend. They tell stories about you. Come on. You are their hope. And now you will become my hope. You're kidding, right? And you still don't get it. I told you to leave. This is your fault. You want her to leave. You will accept the rank of general in my army. You will be my hope, my legend, my Danny Rojas! Why are you so obsessed with dividing us? True Yarans, fake Yarans. It's one fucking Yara! Let us pick our own future. You're just some sick, dying old man. And you poor kid. Your brain must be so fucked up with his poison. No eyes on Anton. I'm taking out the kid. Juan. Who are you talking to? I'm taking the shot. Juan, no! Дед, я так и знал. Диего! Come, Diego! Now! Сука. Did I get him, Danny? Juan! Clara's hit! No, Ранен, no, no, no! Мне в голову выстрелил. Talk to me, Danny. She's dead! Juan! Juan! Danny! Come mierdas! Ну сейчас мы играем. Так что захватит Вилонку. А, мои оружия вернулись. Where is it? Собака кусает, ты не видишь. Где-то собака, где-то сука. Забил ее. Граната. Ну, граната. Граната. Вертолет. Вертолет готов. Так, блядь, ты без меня побежал вперед. Rapinda. Rapinda. Castillo has escaped to the capital. The island is secure. Meet me in the courtyard. On my way. On
мы что, захватили виллу Кастильо? Да. Apparently so. Да. Ее убили. Из-за него ее убили. We never talked about killing the kid. What do you care about some fucking rich mocoso in a castle? You think I'm a fucking idiot? You don't care about the goddamn kid. You just don't want La Revolución to end. We had her, Danny. He wasn't part of the plan. You are exactly what I said you would be. A junkie. You can't quit. Just like me. I am nothing like you. Not yet. Clara is dead. But we have the Eagle's Nest. This is where we'll launch our attack on the capital. What are you talking about? You know exactly what I'm talking about. Like it or not, you are Libertad Jefa. So either walk away right now, or lead us to fucking victory. We never talked about killing the kid. Where are you going? To finish what she started. Rule 83. Every gorilla is the leader of their own revolution. Juan Cortez. Clara dreamed of this moment. When I met her, I wanted to get the fuck out of Yara. But she told me what we're fighting for. She explained it really well. And fighting with you has been great. Just great. I got your back, you got mine, you know? Even if you're old or if you're young, that's okay too. I like all of you. What I'm trying to say is we're going to win. I promise. Shit, you're really bad at this. Yeah. Wow. Danny, Clara was a great leader, but there's a reason we joined Libertad. We're with you, Jefa. Now, let's take our country back. One piece at a time. Danny, viva Libertad. Viva Libertad. Love you, Danny. We got you, hero. You look like a bag of shit. Like looking in a mirror, no? Get some rest, compay. Be the legend tomorrow. Señor Presidente, we must consider your safety. Libertad is surrounding the capital. We need a clear view of the sunrise from here. Sí, señor presidente. I want yarns to catch the horizon at every intersection. I have several boats prepared. If we leave now, we can have you and Diego. This is the wrong design. I said Pereira, not Van Allen. Do not pollute Esperanza with my father's obsession with Art Deco. Your eye is impeccable, Señor Presidente. Please, you must listen. At least the boy must be... Enough! Can you see it? Why can't you see it? Let's take a look at the plaza again. Something modernist, like Généreux. Here we go, Danny. Operation completed. The lion's den. Revolutionary beret. Best.
Revolutionary gloves. А там целый костюм есть революционера. Revolutionary pants. And shoes. Короче, целый костюм революционера. Yes. Переодеваемся. For Clara. Viva Libertad! Viva fucking Libertad! Check out the fireworks. It's beautiful, isn't it? Оп, видос закончился. Вот закончился. Так, классная сценария, поэтому я записываю. Vamos, Tere! We've outstayed our welcome. Hey, that's my fucking life. Музыка хорошая. Все, видос закончился. Теперь постой здесь секунду, я пойду пописаю. Можно я пойду пописаю? Ну иди. Думаю, оружие. Так, все, я пошел поссать. Danny, charges are off. I've punched a hole for you to link to Esperanza. Nice one, Espada. Danny, our squad breaks the capital. Castillo's forces are not letting up. Be ready. Eyes open, Paolo. Always. Time to pay el presidente a visit. Radio Libertad is live from Esperanza, Danny! Copy, Paz. You good? I puked 6 times. I'm dehydrated and I'm scared shitless. But you know, revolution and stuff. He's fine, Danny. And don't you worry. It'll be sweet soundtrack for destruction. Genius. Just have to cross my line of fire. I copy, Elena. We've cleared the perimeter. The morale has your back. And Libertad is fucking grateful. But you're not gonna fucking love this, Danny. Batter up, Elena. Batter up. Danny, you ready? Ready as I'll ever be, Lucky. Thanks, sweetheart. Thanks for the help. Never thought I'd be storming the capital twice in a lifetime. It'll be chaos, Danny. The likes of which you've never seen. But take a moment. This is history. And if by some miracle you reach that tower, remember, the war is only over when we are all free. Ha ha.
Nobody gets past you, understand? Danny! They're killing us! Where are you? Espada! What's happening? Anton's Air Force! Can't move without getting swarmed by fucking helicopters! Keep your head down! Live the fight, really? Wow. Let's take our city back! Yes. Его не бросали. Ты тут? Да, ну что, кого бьем? Кого бьем? Какой у нас костер? Ты тут не один, тебе помогают. Чоризо! Я с винтовкой. Ты записываешь? Да. Все, что я говорил, уже записано. Приятно. Я со мной в лоб зарядили. Ты будешь взывать там? Что за хрень, блин? Тебя убьют. Блять, если я выживу, то я тебя спасу. Блять, прям в меня ракета. Сука, меня убили. Ракета прямо в меня. Там мы вдвоем умерли, да? Да. Начнем с самого начала теперь. Да. Перед этим я бросил одну гранату, я его взорвал без проблем. Я начал двигаться вперед, и игра решила, что я войну, и перезагрузилась игра. Я пытался двигаться вперед дальше. Тупые, это сегодня новые модерные игры с этими дурацкими ограничениями. Убили. Он сидит с бомбой, сука, сидит. На, тут парень. Ждёт. Ещё один. Выходи из угла. Готов. Ещё один. Тут доктора ракетчиков. Бля, промахнулся. Готов. Так, ещё два. Ракетчиков. Готов. Clear over here. Готов. Keep pushing forward. Ты зарядится. Я решил на тебя рассчитывать, что ты танк получил. Нечего. Тихон. Нужно все самому делать. А, ты. Блять, тут бомбы на полу еще. Ты аккуратно ходить. Juan, Елена, stay here. Ты еще граната. Kill that fucking tank. Давай так. Вот, сюда я дошел. Я начал бежать влево, и это когда мне игра сказала, что ты покинул борьбу, блядь. Охренели вообще. Убери время. Так, наши действия. Мы должны как-то попасть вовнутрь. Ну, нам нужно, конечно, в самое это попасть прям. В самое сердце.
И самая дорога это отсюда. Мне игра сказала, ты покинул бы. Поэтому, когда ты вернулся, может, я уже перезагружался. Мы туда пошли? У нас на внизу карта. Может, мы туда пошли? Мы туда пошли. Вот туда. Не, не туда. Да, или туда. Может, там есть спуск сверху, вовнутрь? Сейчас, понял, да. Ну, здесь он прекращается опять. И все. Ну, я вот пошел сюда, здесь, да? И мне потом игра сказала, ты покинул. Ну попробуем, мы сейчас вдвоем во второй. Эспада, что происходит? Keep your head down. I'm coming to you. Gracias. Coño, here they come again. Coño. Ты правильно. Ты пошел без меня. Поэтому тебя вернуло назад. Лекарь ходит в лесики. Я иду по низу. Ты пошел по верху? Да. А почему ты пошел по верху? Я пошел по низу. Сейчас их всех встречу. Лекарь вверху, ну и... А, ты его убрал. Подожди, это что, финальная игра? Нет. Lucky mama, watch his back. Я не думаю. Так, мы встретились. Esperanza! Radio Libertad is here with the real voice of Yara. We have freed your airways, and now we're here to free you. А, мы идем за Антоном. Мы идем за Антоном. Во-первых, у нас патроны кончаются. Меня оружие. У меня оружие, все, на что мне пистолет, все это. А, у меня еще такая есть. Да. Так, геликоптер, позаботься. Да. Где он туда? Вот он. Да. Он улетел. Сзади этот. Где геликоптер? Он полетел туда. Ходи просто сюда и все. Вот он. Готов. Так, упали на главную улицу теперь, все. What? Музыка. I've reached Anton's tower. The Torre de fucking Leon. Yeah. To slay the lion. It's quiet. The smart soldados due to run. It's just the fanatics and the true believers now. Careful, Danny. He's going to be protected by his best. Doesn't matter. Anton is protected for corner. Just be ready for anything. Juan, я слышу. It's okay. Поверь мне, я понимаю, что он говорит. See. And now it's graduation. I'll see you at the top, Guerrilla. Взрыв видел какой? Охуеть. Пол здания снесло.
Ах ты, блядь. Да, гранит Каста Плэйн стоит, верхняя памятник, блядь. Его и его сына. Памятник. А, так мы идем вовнутрь, там будет куча этих шуриков. Глянь, я уже все просканировал, не то, что некоторые. Может, Хашмали, я не понимаю, но я уже все проверил. For all true Yarens to stand up and defend the future. Сука, что был? Ну, не убил. Так ты иди слева, я пойду справа. Ты, блин, подожди. Подожди. Снайпер, сука, стоит. А, вот музыка теперь пошла, когда игра загружается. А, там пулемет стоит. Гранаты даже. Такая музыка классная. Та же самая музыка, когда мы заходим в игру, она играет. Ты умер? Ничего нет. Что-то хуйня меня мучает. Мне стыдно, что меня убили. Куча народа, нормально. Где-то тут, сука, кто-то лазит. Где-то. А, он спешил уже что? Ну не тут, мы на этом этаже. Так, куда мы идем дальше? Мы идем дальше. Открыл, знаю, куда идти дальше. А, вот лестница. Моя собачка делась, она меня лечила. Надо как-то забраться на следующий этаж. А где лестница? Там лифт открытый, можешь через лифт открытый там забросить. Я вот и думал, я как раз к нему и пришел. Блин, вот. У меня как раз пипец. Как раз что? Патроны, блин, закончились, блин, когда в лицо он мне начал стрелять. Ну да. The way to Castillo. Сука, за это. Кто-то. Еще остались? Не всех убили. Ты лишь на видку смотри. Да. Я так и подумал, я думаю. Сейчас сфоткал даже. Ну ничего просто, они бегут со всех сторон.
как к нему попасть? Ага, пойти нужно было. Подожди, я думал, что они будут безостановочно идти, пока мы не продвинемся дальше. Закрывай. О, ты зашел. Я с тобой пошел. Lost them. You have killed thousands, set my city on fire, destroyed the dream of paradise. All that stands between you and the throne is me and my son. I'm no dictator. Lies. You're not Clara. Yara is burning, and you don't put out fires with free elections. He's about the same age I was when Nigarias murdered my father. I never thought that you would have to face what they put me through. I'm sorry, Diego. You are my lion. Everything that I did to make you stronger. You are not going to kill him. He's gonna die anyway. Last lesson, Mio. There is one thing in life that will always be true. Do you know what that is? Смерть. Death. Си. Он сейчас с него выстрелит. Скоро shoot him, right? Yes. You will protect him. From your friends. From the monsters. He'll be safe. I promise. Сам себе застрелил? И себя. No! Он убил его? Да, и сам себе перерезал горло, да? Сука. Everything's gonna be alright. Don't move, Chabaco. It's okay, Danny. Don't talk. You smell that? That's the stink of fucking victory. Juan, he shot Diego in the fucking chest. Oh, you gotta be kidding me. Forget the kid, Danny. Fuck you, he's bleeding out. Was he hit in the heart, Danny? Is he breathing? Lucky, I don't know. There's too much blood. Don't move, Danny. We're coming up. Come on, Diego. Stay with me, Chabaco. It's okay. It's okay, Danny. You were the lucky one. No. Move, Danny! Lucky, what's happening? I don't want to be the one to say this, but what do we do now? Yara needs a leader until we can hold elections. There's only one person I trust in this room. You better not say yourself. Yara is yours, Danny. Lo siento. No, it's not. I'm not a politician. Clara was. Maybe you are. The only reason we are standing here is because we didn't wait for one person to solve all our problems. When tyranny is law, revolution is order. Where are you going? Yara is yours. Don't fuck it up. Мы даже не получили возможности пристрелить его сами. Guerrillas Revolution, Never Ends, Juan Cortez. Подожди, так это последняя миссия? Я не пойму. По идее, мы против него, и все это было ради того, чтобы его убить. На Хуан? Ну, так это последняя миссия, я спросил, это последняя миссия? Да вроде нет. Ты сказал нет. Вроде нет. Последняя миссия? Я все, знаю, что Far Cry всегда дает еще больше контента. Как бы, здесь что еще делать? Все, конец.
пройти последнюю миссию. Все, игра закончена, все, закончили играть. You know, Danny, there's never gonna be an election. There's plenty of Castillo's friends out there who want to make sure of that. You wanna go hunting? It's like I'm looking in a fucking mirror. Once a guerrilla. Always a guerrilla. I ever tell you the story of the time Santos smuggled me into Uganda so I can steal him a goddamn Sevra? Yes. Angry motherfuckers. But that didn't stop me, Danny. Just gives me confidence. Понятно. Копирайт сейчас будет. Far Cry 6. Да? 1000, наверное. За тебя? Ты помогал, ты участвовал, мы вместе прошли. Почему? Мы с тобой начинали с самого начала и до самого конца вместе. Это был последний раз, где мы остановились. Мы с тобой там заканчивали, я тебе сам говорил еще. Все, заканчиваем здесь. Это было перед Мишмеротом. Ты забыл, что ли? Это было в субботу, мы с тобой играли, мы тут дошли до этой точки. И в воскресенье мы с тобой хотели сесть, но ты был разговаривал, поэтому я продолжил. Я там остановился, я тебя час ждал. Ты не смог прийти, я потом вышел, я без тебя не продолжил. И хорошо, что я поступил, иначе ты сейчас бы конец бы не увидел. Я правильно тогда поступил. Тебе очень много придется сидеть. Тебе не хватит терпения. Возьмем, что тут до хрена разных вещей, которые мы утарим. Тут бегание, и поиски сокровищ, поиски того, поиски сего, разные второстепенные квесты. Это дорога Ubisoft. Ты, наверное, никогда не играл в игры Ubisoft, иначе ты знал, что они специально это делают. 1000 часов вот это. Ну, сколько часов мы проиграли в игру? Больше 100. Ихние игры сделаны на 500 или на 1000 часов. Окей, давай мы сделаем так. Вот сейчас идет премиум. Вот я захожу в этот Ubisoft. Покажет же, сколько часов я проиграл в эту игру, да? Да. Покажет, сколько ты раз курил, сколько ты ходил раз в туалет, где ты сидел, кушал и ничего не делал, игра горела и насчитывала, конечно. Где смотреть? Берлин вот пошло. Громче проекты, это Ubisoft. Вот смотри. Сколько у тебя часов? Сейчас, давай глянем. Вот это быстро. Время в игре. Вот у меня написано вместе... 94 часа. А у меня написано 15. И что ж ты говоришь, что мы с тобой вместе прошли игру? Было много раз, что ты выходил с игры, я сидел как бы добивал машины всякие, раскрывал всякие мотоциклы. Делал вот эти бесполезные квесты, где ты получаешь всякие награды. Ты прошел игру сам. Я сказал? У меня 15 часов всего лишь. А, стоп, подожди. Он показывает
Он показывает твою время игру, да. Именно мою игру? Да. Не то, что я в твоей игре? Нет. А, в моей игре я был мало, конечно. Мне показывает у тебя 15 и 55 минуты. Так, мне дали награду номер один, у меня все сияет, не показывает Дима на втором. У тебя убийств 700, а у меня с 4000. Опять же, походу, то, что я делаю в твоей игре, у меня это не засчитывается. Я. Вот и все. Походу, у меня это не засчитывается. То, что я делал в твоей игре. Дев-тест, да, сколько тестов? Вот тебе один из них, это Сережа, который тестирует. Я тебе говорил, что он перестал QA учить, и он пошел учить JavaScript. Там больше денег. Что это? Создавание сайтов. Создавание сайтов. По идее, сегодня это мы в УК. Каждый бейт-эсок хочет, чтобы у него был свой сайт. И сайт как можно дешевле, как можно лучше. Да. А сколько людей, дружище? Один Берлин, один Шанхай, сколько работников, QA-щиков. Послушай. Такую игру, блин, сделать, понимаешь? Потом люди обсыкают игры, которые абсолютно не разбираются, что происходит. Глянь, какая огромнейшая команда людей собрала, чтобы создать вот этот шедевр. Ukraine даже, глянь. QC. Quality Control. Ну, тут очень много людей работает. Да, Александр Ивенценко какой-то. Вячеслав, Гена, Никита, Антон, Денис, Юлия, глянь, сколько их. Украина. Что там дешевле? Не, это тестерс, это QA-щики и QA-контроль. Глянь, сколько их. Проверщиков. Техникальные стандарты, Division. Дивизия стандартов, глянь теперь сколько. Associate Networking, вот, что мы с тобой играем, сервер, видишь, Network. QC, Quality Control, Technical Department, вот, отдел. Department — это отдел. А, они показывают разные отделы. Вот у меня показывают отдел Берлин. Да, Шанхай, вот такое, видишь. На русский у тебя было все, было переведено. Это вот должны шанс, взять, да, в Украине или в России, все это перевести, потом проверить, что это все работает, что губы двигаются как надо. Это пипец сколько работы, блин. Люди не умеют как бы сегодня вообще игры для рых, понимаешь? Угу. Допустим, те люди, которые в суперы работают, ни хрена не разбираются и как бы обсыкают. Киев показывают. Вот, Cinematic. Филиппины. Team Lead, Lead Audio, Voice, Sound, все вот это, локализация, блин. Канада, Торонто. Торонто — это Канада. Не сказал, Канада, Торонто. Я думаю, что каждая группа из этих людей в своей стране делали какой-то контент для этой игры, перевод во-первых, графику, да, там разные вещи. Я же говорю, это... чтобы губы сходились с языком, то, что говорится, конечно, и QA, чтобы это все работало, это все синхронизация была с тем, что происходит со всем. Опять же, тесты на русском, а на других языках, это не просто так. Опять Берлин уже был. Подожди, это теперь что, безостановочно было? Spanish, Russian, Михаил. Короче, куча людей работала. Барселона, пожалуйста. Japanese, вот тебе Япония. Quick. Хирото Кадуши. Animation. Торунаро. Торонто. Кужу Такеда. Italian version. Итальянский, польский, Корея. Simplifying Chinese. Unreal. Блин, представляешь, сколько людей работало над этой игрой, пипец. Арабик даже на арабском, вот тай. Лингвистик тест. Готов, короче, басада. Все. Бразилиан, португез, польш, куриен, арабик. Escape пропустить. А, нет, пока нет. Чего, блин, чего смотри-то? Charisters.
Торонто. Перформанс, Таллин. Монреал. Те же самые города, Бекисур. Каждая вещь, те же самые города. Карлос Альборон, Альборонос. Торонто. И вот этот Сканс, проверка. Торонто. Монреал. Стант перформанс. Все вот эти, что видишь, прыжки, взрывы, как люди там отлетают, все вот это. Это все люди, вот, которые стант, которые выполняют все эти тяжелые трюки. Александр Шпак. Шпак и магнитофону, пославина ли он? Шпак. Да, на что намекаешь, царская морда? Еще раз, на что намекаешь? Шпак. Internal Partners. Так, короче, что интересного в этом сейчас сидеть, наблюдать за этими... Ничего, титрами. Я пытаюсь побыстрее промотать, я хочу посмотреть, что после этого будет. А, прокрутка вверх-вниз. WS. Я сижу все это время на это и жму постоянно, чтобы быстрее шло. Может, это по кругу идет? Пока что я не вижу. Testing Labs, я вижу что-то на то новенькое. Canadian Studios. Что за этим смотри? Monterey User Research. Да понятно, что куча людей над этим работали. Нам это понятно. Люди, которые супер работают, такие мамочки, ни хрена не понятно. Маза кашу, да. Ты думаешь, их интересуют игры? Нет, это не то, что я говорю. Я говорю, что они в этом не разбираются, поэтому они обсыкают, при этом не зная, что в это входит. Нет, ты просто не понимаешь, что люди уже выросли с того возраста, чтобы играть в игры. У них другие. Я тебя сейчас спрошу. Я тебя сейчас спрошу, твоему ребенку сейчас 13 лет, ты дал бы ему эту игру играть? Ну, говори. Я спросил тебя, твоему сыну сейчас 13 лет, ты дал бы ему эту игру играть? 13 лет? Нет. Почему? Потому что ты знаешь, что это хотя бы нужно 21, чтобы в нее играть. Нет, в этой игре ничего нет. Она пустая. Никаких навыков, ничего. Ходишь, всех мочишь. Все. А, ты не видишь наркоту, ты не видишь матюкну, ты не видишь убийство, брутальность, и ты не видишь проститутство, да? Почему? Ребенку 13 лет. В этом возрасте надо давать ребенку игры для развития, чтобы ребенок развивался. Я с тобой согласен, но я не спросил тебя вот этому. Дал бы ты ему эту игру играть или другую? Я тебя спросил, потому что эта игра предназначена 21+. Это говорит, что здесь есть наркота, матюкня, как ты видишь, убийство, брутальность, издевательство и проститутство. Все самые плохие вещи нашего мира. И эти игры предназначены до 21+. Это говорит, что тебе нужно быть 21, и 70-80 лет ты тоже это можешь играть, потому что ты уже как бы полный взрослый человек. Эта игра не для детей, вот что я имею в виду сказать. Поэтому нету такого, люди, которые выросли с играх, когда эти игры предназначены для взрослых людей. Понимаешь мою точку? Ну так, все, что бы я ни сказал, ты все равно переведешь все так, чтобы ты был прав. Это просто так и есть, я говорю, как оно есть. Это нету то, что я прав или не прав. Я тебе еще раз объясняю. Люди 30 лет не тратят свое время на игры. Люди в 30 лет зарабатывают бабки, продвигаются в жизни. Все? Ставят какие-то цели. Все? Я знаю целую кучу людей, которые никаких целей нету. Они кушают чипсы весь день, они сидят, ничего не делают и никаких целей не ставят. Каких людей ты знаешь? Я знаю таких людей. Кто-то эти люди. Перечисляй. Давай. Перечисляй. Давай, я хочу. Они услышать. Все, они вокруг меня все, блин. Кто? Олеся.
Все те, которые работают в супере, это те люди, которые не добились ничего. Все, это ихняя, это ихняя рома. Все, они дальше этого они ничего не могут делать. Они ничего не умеют делать. Нет, они ничего не хотят. Хорошо, они ничего не хотят делать. Вот они остановились на этом, их это, их, ихняя жизнь их устраивает. Они... Давай, окей. И что у нас? Far Cry 6, ну? Может, сейчас что-то будет записывать? Поставил запись, не волнуйся. Я слышу чаек, я слышу шаги. Libertad thanks you for your support. And I come bearing good news. Our Ribeiro supply has tripled. You know, he's so sad about that Castillo kid. I mean, what his papa did. Wow, that is crazy. Nah, a tragedy. Well, you know, some people are just sick in the mind, hermano. They're out of control. Same time next week. Well, you can bet your life on it. Yeah. Мне показывают только Far Cry 6 и больше ничего. Тебе тоже? Да. Это была последняя сцена, они между собой разговаривали о продолжении. Это же будет все продолжение. Сюда. Теперь ты свободен искать, ходить, эксплуатировать, что хочешь. Ищи. Начался новый мятеж. Ну, чем тебе заниматься в этой игре? No rest for the wicked. The beauty of revolution, Danny, is never over. Да, новые чекпоинты и то все, и это все, military increase. Что ты гавкаешь здесь? Ну вот, сильнее, еще захватки, еще это как бы, это такой, знаешь, контент, который постоянно будет возвращаться. Location of insurgency leader, track them down to earn your rewards and moneda to spend at Lola's black market. Ну, вот такой обычный всегда, знаешь, пост, кредит, как называется, контент, который возвращается на себя еще сильнее эти, сильнее захвачивать. Убивать так, знаешь, чтобы игра не закончилась, и ты возвращался еще, время свое тратил и доканчивал всякие, знаешь, чтобы тебе не скучно было. Ну такое, это обычно игры сегодня все такие делают, такое. Я не удивлен. Вот. Так что все, как бы, можно нас поздравить. We can congratulate us, we finished Far Cry 6. We did all the main quests. Opened all the map. Yeah, almost all the map. All locations, all of the checkpoints, all of the cannon, all the uranium arsenal unlocked. Almost all of the weapons, excluding some, like really minuscule, a couple here, a couple there, some treasure hunting that I'm really lazy to do. Well, that's been Far Cry 6. A good game. A good game. I would give it like a 6.5 out of 10. Slightly above average. Basically it's Far Cry 5, just expanded slightly. Everything remains the same. So yeah. It's been Far Cry 6. Thank you for watching. See you in the next video.